Так, пришел забирать заказ в ДНС. Механическая клавиатура. Кстати, тут ремонт сделали, я думал, нет. Так. ДНС шоп, касса, выдача кредита. Здрасте. Давно я у вас не был. Да не по слову. Вообще. Заказ забрать можно здесь, да? Да. Я после ремонта еще сюда не заходил. Не надо. Последние 4 цифры номера заказа. 9570. Клавиатура? Да. Нифига себе. Пойдем сейчас. Да? Все, спасибо. Карта наличная. Наличка. Так. А не будет 4 рублей? Вообще без мелочи. А 100 рублей? Вообще без них? Вообще, да. 60, 70, 80. Рубль мы должны что делать? Мы тоже без мелочи. Спасибо. Будет еще повод прийти. Это да. Так. Пожалуйста. Спасибо. До новых. Надеюсь, что правда, 100 лет не приходил. Рубль должен? Я. А, все, тогда проще. не Тогда не приду. Все, до свидания. Так, начинаем 1001 дубль. Пришел, хотел быстро распаковать клавиатуру, короче. В итоге свет у меня очень что-то как-то не очень. Дополнительно я использовать не стал, в принципе на улице хватает солнца. Если я дополнительный свет ставлю, получается еще хуже, чем сейчас. Не поленился рекордер взять, правда он у меня разрядился, пока лежал в рюкзаке. Поэтому у меня будет он подключен к сети, чтобы пошла запись. Все, пошла запись наконец-то. Убираем его в сторону. Так, раз, два, три для сведения звука. Хлопнем в ладоши. В принципе, не обязательно, но смотрим клавиатуру. На опыте такая же клавиатура Newfie Studio Air 60, только на синих свечах. Я взял и купил такую же на коричневых свечах. Почему? Потому что мне хватило 2 дней, чтобы понять, что вечером, ночью дома на ней работать, это как бы такое себе занятие. Если работать на работе и бесить коллег, то это вполне нормально, а дома нет. Так, ну у меня такая надорванная коробочка, в принципе, она запечатанная, но надорванненькая. Плотная пленка здесь, кстати. Делаем анпекинг. Я, в принципе, знаю, что меня уже внутри ожидает. У меня были мысли взять в Twilight цвете с темными кнопками, серенькими, короче. Когда здесь были бы более темные кнопки. Белые были бы светло-серыми, остальные были бы темнее серыми. Но по мне она проще смотрится и хуже с белым трекпадом Apple в комплекте смотрится. Поэтому я решил опять взять такую же. Просто на других свечах, на коричневых. Красные самые тихие, но красные они больше игровые. Тактильно мне понравилось печатать на синих свечах. Так, давайте в сторону уберем эту коробку. У нас вторая коробка. Здесь клавиатура спереди нарисована, здесь сзади.
Я надеюсь, хорошо видно. Саму клаву я постараюсь поближе показать. Так, петличка у меня висит на мне. Что мы здесь видим внутри? Почему-то помятенькую немного наклейку. Непонятно, что она такая мятенькая. Здесь у нас наклейки с девчушками. Вот у нас сама клавиатура. Сейчас мы еще по комплекту пройдемся. На видео у многих эти пакеты запаяны, у меня пакет обычный. В предыдущей клавиатуре точно так же было. В принципе, ничего нового. Так, ну звук на петличку-то я могу записать. Как она звучит. Так, ну я думаю, хорошо слышно, как она звучит. Вон у нас здесь такая же наклейка. Красота. Мы ее налепим сюда же в коробочку. Смотрим комплектацию. В комплекте у нас запасные ножки. Я, короче, надеюсь, это нормально видно. Я ближе к камере подойду, но у меня теперь проводной рекордер стал. Поэтому как-то так. Это, в принципе, быстрый обзор. Что у нас? Запасные ножки, 4 штуки, как раз которые влазят в клавиатуру Mac. Это клавиатура, кто не знал, 75-ка. Она идеально становится на клавиатуру MacBook. У меня 60-ка, она тоже встанет, просто будет не закрывать полностью. Запасные кейкапы под Windows, ножки магнитные, чтобы поднять выше угол сделать. Так, здесь я показал то, что 3 свеча разных можно попробовать. Красные свечи, синие и коричневые. Wi-Fi переключатель, съемник клавиш и 2 кабеля. USB-C на USB-A и USB-C на USB-C. В принципе, все, на этом весь комплект у нас. Так, подключил красавицу. Учился переключать режимы подсветки. Короче, инструкция какая-то стрёмная. Надо тупо стрелочку в сторону нажимать. Можно яркость регулировать, скорость регулировать. И самые разные анимации ставить. Тут и елки, и дождь есть, короче. Просто выключенная. Сейчас не так хорошо видно. Это я цвет настраивал белый. Можно цвета менять. Вот всеми цветами хреначит. Красный. Она запоминает, кстати. Я белый выставил в прошлый раз. Можно себе каждую индивидуально настроить со скоростью, с яркостью, с цветами. И потом она запомнит их, и ты можешь переключаться между уже своими личными режимами. А, это бегающие. Тут есть те, которые прикольные, которые от клацания в разные стороны волны идут. Но я пока на этой остановился. Короче, сидел, никого не трогал, выскочило у меня обновление Мака. Обновляется. Сидел, изучал команды на клавиатуре, как все это использовать. У меня теперь тут нету ряда FN, которым я в принципе не пользовался. Я 3 кнопками пользовался от F1 до F3. В принципе, либо через FN пользуюсь, либо комбинацией назначил, типа Command-Shift там 3, это скриншот, Command-Shift 5, это запись видео или скриншот выбора области. Ну, короче, потихоньку развиваюсь клавиатурой. Так, у меня, короче, после покупки клавы я доволен. Появилась куча новых мыслей. Короче, еще к покупке новых вещей меня сподвигло. Ждем.